Многочисленные задиры, прям выработано посадочное место, выработан кулак снаружи, то есть ему доставалось даже сюда, доходило это, шрусом било. Друзья, Мир Матизов, Владимир Труфанов. Я знаю, что все вы соскучились по сюжетам из рубрики «Нарочно не придумаешь». Вот такая замечательная зверушка приехала к нам сегодня своим ходом по дорогам общего пользования, то есть ни на каком ни на эвакуаторе, то есть этот автомобиль сегодня ехал рядом с вами. Сегодняшний ролик я посвящу тому, насколько проще делать регулярную диагностику ходовой части, вместо того, чтобы потом попадать на достаточно большие суммы по ремонту. Итак, смотрите, хороший пример рассыпавшегося подшипника просто в крошку. Вот колесо, смотрите сами, да? А вот изнутри смотрите, да? То есть там подшипник размолотило, скорее всего, конечно, мы будем сейчас вскрывать, осматривать, скорее всего, конец шрусу, скорее всего, конец поворотному кулаку и ступице. Давайте смотреть. Скотчем. Зафиксировать скотчем. Вот как-то так. Ну да. Колодку распирачила. Кастет. Мне кажется, что-то не так с ней. Мне кажется. Я не специалист, конечно, в Матизах. Наверное, Костя, пойдем. Это, наверное, знаешь, из-за чего? Пошли. Это, наверное, вот из-за этого. Точно, да. Номер-то не подсвечен. Не подсвечен. Вот тебе и все. Иди сюда, смотри. То есть, это какая-то несчастливая сторона, да? То есть, пожалуйста. Помните, я показывал в одном из роликов диагностику подшипника ГУЛ? Вот, собственно, оба подшипника по одной стороне гудят. Ладно, давайте так, сейчас разберем узел и наглядно прям с деталями в руках покажу, что к чему и вообще в чем там прикол. Не переключайтесь. Итак, друзья, мы сняли поворотный кулак. Если вы не в курсе, как это делается, на канале Мир Матизов есть замечательный ролик о снятии установки поворотного кулака. Вот мы сняли поворотный кулак. Пара слов о комплексном ремонте и о понимании комплексного ремонта. Смотрите, какая ситуация. Дело в том, что люфт, вы видели сами, был очень большой, и мы видим задранный, поврежденный шрус. Вот вы можете видеть, что у него поверхность имеет многочисленные задиры, вот деформация, здесь есть скол и так далее. Да? Смотрите, вот теперь по логике вещей можно сделать следующее. В принципе, вот с механической частью, со шрусом, скорее всего, все нормально. То есть шарики, шарнир цеппа, да, тот самый, который позволяет поворачивать шарнир, с ним, скорее всего, все в порядке. То есть формально можно собрать новый кулак, да, там сейчас буду показывать кулак-ступицу и одеть сюда. Но давайте подумаем просто саму логику. Безусловно, такая поверхность буквально за неделю сожрет сальник, который должен вот здесь ходить, да, соответственно, и сальник будет выведен из строя. Что мы получаем дальше? Мы получаем дальше проблему с тем, что через этот сальник будет попадать песок, влага и вымываться смазка из самого, соответственно, подшипника. Что это? Это новая замена подшипника, буквально через 2 месяца. Я могу давать зуб и спорить на деньги, что если так сделать, так и произойдет. Поэтому логика в авторемонте очень проста. Автомобиль должен постоянно находиться в строю, приносить прибыль, и не надо его ремонтировать постоянно, потому что что-то не заменили, требующее замены. Вот. Поэтому шрус идет под замену. Давайте смотреть, где кулак. Где кулак? На столе кулак. В операционной. Ух ты, да, смотри. Как вы его назвали, кстати, парни? Не знаю, либо Эдуард, Сигизмунд, либо пока непонятно, Вася. да, то есть вот у нас есть много очень свободного времени у механиков. Ладно, фиг с ним, смотри. Хрен с ним. Значит, смотрите, по поворотному кулаку это капец. Мягко говоря, капец. Вот, смотрите, обойма подшипника. Следы воронения, перегретая. Вот она так вот выработанная, то есть уже рассыпавшимся подшипником. Вот. Это первый момент. Момент второй. Смотрим посадку в поворотном кулаке. Многочисленные задиры. Прям выработано посадочное место. Выработан кулак снаружи, то есть ему доставалось даже сюда, доходило это, шрусом било. Вот откуда повреждение на шрусе. Вот. Внутренняя поверхность то же самое разбита. От распорного кольца, по-моему, остались только какие-то
Ну, короче, кулак под замену, да? Поняли? Замечательно. Все вы знаете, что есть у переднего ступичного подшипника распорное кольцо, да, то самое, которое формирует узел, скажем так. Вот от него тут остались трогательные остатки, его разжевало просто в мусор. Вот он. Вот оно. А, это остаток обоим, это остаток сепаратора, вот от роликов. Кольцо, вот оно вот так вот мелко-мелко пожеванное. Я его еще буду распрессовывать, показывать, в каком состоянии ступица. Приварило. Вот, да, его по сути к ступице приварило. Это если получится, еще я его достану. Вот. Друзья, загудел подшипник. Казалось бы, да, съезди, замени. Нет, начинается еще походит, а сколько он может походить. А давайте купим подшипник подешевле, вдруг как бы там, ну, удастся что-то сэкономить. Логика очень проста, да, то есть вы снижаете надежность автомобиля как системы в принципе. Вот при таком подходе, если мы начинаем кроить, судить, рядить. И вместо того, чтобы заменить один подшипник, да, это, ну, каких-то денег операция стоит, разумеется, теперь нужно менять подшипник раз, шрус 2, поворотный кулак 3, соответственно, ступицу 4. Сюда же покупать подшипник, запрессовывать. И большой вопрос, еще надо будет посмотреть, чего у нас с шаровым рычагом. Потому что, представляете, если все вот это колотило, то есть там еще люфт в нем может быть. Короче, неисправность одного подшипника может потащить за собой четверть подвески. Нужно вам это, не нужно, решайте сами. Вот такой интересный случай я представил сегодня в рубрике «Нарочно не придумаешь». Не попадайте в эту рубрику, своевременно проходите диагностику ходовой части и двигателя, вот, и доменет вас чаша сия. Ну а я приглашаю вас совсем скоро, да, маленький анонс, состоится вебинар мой по расходу топлива. Все о расходе топлива или 20 причин, по каким ваш Матис ждет как слон. Всех приглашаю, записывайтесь, анонс будет в группе, в сообществах. В общем, до новых встреч! Часто спрашивают, походит еще или не походит. Друзья, я не знаю, ну вот походило, сколько-то походило. Вместо одного... Да кто там скотчем-то мотает все? Твою мать, да что ж такое? Ну шумно, ремзона, бывает такое. Вот. Объявляется конкурс на имя, кстати. На лучшее имя.